Развивайка представляет. Всем привет! Кот Том – пожарник. На своей пожарной машине он сегодня спасал людей от пожара. И теперь его машина очень сильно стала грязной. После тяжелого рабочего дня Том моет машину. Для начала ему нужно сбить всю грязь водой. У Тома это очень хорошо получается. Теперь помоем колеса. Они вон какие грязные. Ура! Колеса вымыты. Нанесем шампунь. Вот сколько пены стало на машине. Давай теперь ее смоем, Том. Том смывает пену большими щетками. Теперь Тому нужно высушить машину, чтобы она стала очень чистой. Том дует на машину специальным феном. Смотри, какая чистая и сухая становится машина. Теперь Том натирает машину, чтобы она блестела. Ура! Пожарная машина готова работать!